Всем привет, дорогие друзья, с вами Энди Блог, и в этом видеоролике я расскажу, покажу и солью вам свой пак звуковых эффектов для видеомонтажа. Ребят, я очень надеюсь на ваш лайк и подписку, ну а если этот пак вам понравится, не забудьте оставить положительный комментарий. Собирал я его на протяжении почти всей своей карьеры, и специально для вас я сделал его максимально удобным. Для тех, кому лень слушать меня и он побыстрее хочет узнать, что же входит в этот пак, я оставлю всю подробную информацию в описании. Ну а мы наконец-то приступим. После того, как вы скачали его, конечно же, разархивируем, и нас встречают вот такие три папки. Думаю, начнем по порядку. Звуков для переходов здесь около 100 штук. Если не верите, можете пересчитать сами. Они также рассортированы по папкам. Это долгие переходы, электронные переходы, ну или же глич-переходы, а также эпические и быстрые. Ну и еще три прикольных, как по мне, перехода. Следующая папка — это звуковые эффекты. Их здесь ровно 125 штук. Вы можете быстренько пробежаться глазами и посмотреть, какие именно эффекты здесь представлены. Ну и вот несколько примеров. Последняя папка — это фоновая музыка для ваших видео без авторских прав. То есть вы смело можете использовать ее, не боясь получить страйк. Ссылки на скачивание этого пака, конечно же, будут в описании. Примерно раз в месяц я буду дополнять его новыми звуками, а также в описании напишу дату, когда этот пак был обновлен. Ребят, не забудьте написать в комментариях, понравился ли вам данный пак, а также поддержите меня лайком и подпиской на канал. Буду вам очень благодарен. Ну а на этом все, друзья, с вами был Энди Блог, всем удачи и до новых встреч!